Сегодня пришли на водохранилище попробовать новые коньки. Вчера на Авито поехали, купили конечки. Вот такие прикольные. И пришли на водохранку. Лед вообще замечательный. Зена пытается догнать, пробуксовывает сама на льду. Догоняй маму. Скользко лапам. Кто тут несется? Давно не ездила на коньках. Лена быстрее. Конечно, пока непривычно. О, еще как-то останавливаюсь. Там же эти зубчики. Я даже задом еще чуть-чуть могу кататься, кружиться. О, нет, кружиться, по-моему, нет. Лед весь просвечивается. Видно дно, вон бутылки, все. Но уже коньками тут немножко. Зена. Орешек. Быстрее. Одна. Место такое хорошее. Тут можно переобуться. Конечко стоит. И сумочку повесить. И лед растворяешь, он прозрачный. Прозрачный. Вот все-все видно. Ага, супер. Ага. Вообще огромный-огромный каток. Шикарно. Все, ладно. Катка у нас вообще нигде нет. Давай катайся. Конечно.